Флорента. Мой практический опыт позволяет мне судить о кремах Флорента и Isabel фирмы Биолит. Они обладают выраженным противовоспалительным, а также обезболивающим эффектами. И, что немаловажно в наши дни, противоаллергическим действием. Крем Флорента обладает выраженным согревающим действием, поэтому используется для профилактики бронхитов, бронхиальной астмы и всех простудных заболеваний. В результате моей лечебной практики не только кожа моих пациентов, но и кожа рук получает положительное воздействие этих прекрасных кремов. Замечательный домашний доктор крем Флорента. Его можно использовать для лечения и профилактики целого ряда заболеваний. Прежде всего нужно помнить о том, что крем обладает великолепным согревающим действием. Его можно использовать, заменяя горчичники. При профилактике простудных заболеваний это нанесение крема в преддверии носа на проекции гармеровых пазух и на воротниковую зону. А массаж с кремом Флорента – это очень приятная и полезная процедура. Входящее в состав крема эфирное пихтовое масло действует как великолепный психоадаптоген. Это тоже очень важно при лечении хронических заболеваний суставов. И еще хочется подчеркнуть одну важную особенность нашего крема. Это великолепное противовирусное средство. Устранить герпетические высыпания он поможет гораздо быстрее, чем широко зарекламированные гели и кремы. Компания Биолит с уверенностью гарантирует качество всех компонентов, используемых для приготовления кремов. Готовая продукция тестируется в лабораторных условиях научно-исследовательского института, а результативность подтверждена клиническими испытаниями.